Мы вот долго выбирали баню, наконец выбрали, нам построили. Да, мы очень довольны. В том случае, что мы выбрали по качеству. А, Как вам рассказать? Нам предложили много чего. Мы построили крылечко. Крылечко мне очень сильно нравится. Баня тоже. Внутри вообще шикарно у нас. Мне очень нравится. И парилка, и столик, и лавочка, окошки. То, что нам сделали замок в двери. То, что я не думала, что у нас будет замок в двери. Но получилось, что мои надежды улучшились. То, что нам построили хорошая действительно баня. Шикарная. Я всем желаю, чтобы все выбирали эту фирму и строили бани. Все, спасибо. Виталий, Жар-Птица, обращайтесь за банями и домиками.